Відтепер дачні будинки можна буде оформлювати як постійне житло. Президент України Петро Порошенка підписав відповідний закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо переведення садових і дачних будинків в житлові будинки та реєстрацію в них місця проживання. Отже, після впровадження закону українці зможуть реєструватися на дачах. Президентом України Порошенка підписаний закон, який був прийнятий Верховною Радою о тому, що можна. проводить, изменять целевое назначение садовых и дачных домов, а целевое назначение касается их преобразования в живые дома, а соответственно это влечет за собой тоже еще одно изменение, то что в таких домах можно будет регистрироваться, ну то что мы привыкли созвучно прописываться, и это совершенно меняет статус тех садовых участков, которые на сегодняшний день есть, садовых домов, которые есть. Вот, и, безусловно, дачные дома. А учитывая, что мы Славянск, Славянский район, Красный Лиман, Краснолиманский район, Светогорск, действительно действительности присутствует большое количество дачных домов, садовых обществ присутствует много. И там, где особое внимание, я хочу заострить на том, что там, где дома будут соответствовать строительным техническим нормам, которые можно потом позволят эти дома переоборудовать в живые дома, переоформить как живые дома, соответственно, поменять целевое назначение по всей видимости земли, вот, тогда это можно будет, можно будет это делать. Специалисты наголошают, конкретнейший новый закон можно будет трактовать после отримания певных разъяснювальных документов, а пока мова йде лише про припущення. Здесь, безусловно, толщина стен, высота потолков, площади. Материал, с которого сделан этот садовый или дачный дом. И много-много-много. Закон есть. Я полагаю, что пройдет немного времени. И мы получим разъяснение. И потом начнем работать. Не только мы, а и органы местного самоуправления получат разъяснение. Потому что это прерогатива будет органов местного самоуправления. И получим разъяснение. И начнем работать в этой части. Выстроим план действий будем принимать граждан. Ну, сегодня ясно уже одно, что, безусловно, с толщиной стен в 10 сантиметров дачный дом, он никак не может преобразоваться в, в, в жилой дом. С высотой потолка метр восемьдесят или два метра он тоже не может преобразоваться. Ну и многое другое. Сегодня много строительных материалов, они эффективны. Это и пенополистирол, это и щитовые дома, это сегодня кирпичные дома. Вот там вот толщина стен должна быть не менее 40 сантиметров. Не буду я сейчас подробно об этом рассказывать, потому что это немножко будет забегать вперед. Может быть пойдет какая-то более упрощенная схема. Но о том, что мы видим сегодня в наших пригородах, в рекреационных зонах, мы сегодня видим, что есть просто брошенные участки, брошенные дома, которые где-то уже даже частично разграблены. Люди то ли с возрастом уже, то ли потому, что в отдельных садовых обществах перестали платить за электроэнергию, перестали платить за воду, перестали надлежащим образом ухаживать за землей, кто-то бросил это все дело на сегодняшний день, то это позволит вернуться опять к этим садовым дачным домам навести там порядок, потому что это совершенно уже другой статус жилой дом или садовый дом, он меняет. Тем более у нас садового общества очень много находится в территориальных пределах города Славянска, города Святогорска. На территории Святогорска очень много дачных домов. И сегодня, учитывая, что у нас происходят вот такие события, а то очень много людей сегодня находится на территории Святогорска, Краснолиманского района, проживают в этих дачных домах в садовых домах проживают, а дальше возникает вопрос, где-то нужно регистрироваться, куда-то нужно Присваювають почтовий адрес, пенсії получать, по ну і проче, проче, проче. То есть то, що нас характеризує як громадян України. Такі зміни у законодавці можуть призвести до подорожчання вартості садових та дачних будинків. Звісно, якщо вони відповідатимуть усім критеріям житлового приміщення, прогнозірувалися зараз очень складно, ведь це начна стоїмось. А це начна не по спросу. мы оцениваем по тем нормативам, которые у нас присутствуют. Но я полагаю, что в действительности оценочная стоимость может увеличиться. Потому что если раньше человек просто приобретал садовый дом, а это могло быть просто деревянное небольшое строение, это могло быть контейнер переоборудованный по что-то, или он просто приобретал капитальный садовый дом, но он знал, что он просто это садовый дом, он с ним не мог ничего сделать. То если Человек уже будет приобретать дом, и он знает, что это будет живым домом. А, соответственно, это все рядом находится, ну, вот карповка взять или там этот самый у нас на поселке Артема, особенно вот да, садовые общества, садовое общество, и, ну, в черте города, я имею в виду, или по тому же самому Светогорску, это, безусловно, где-то поднимет стоимость этих объектов недвижимого имущества, потому что совершенно меняется другой статус. Ну, и плюс еще один момент, причина, почему поднимется стоимость этих объектов, потому что нужно будет вложить определенные средства для того, чтобы подвести, согласно строительным нормам, подвести его под э, состояние жилого дома. И, безусловно, понадобится потом юридически квалифицированно грамотные действия для того, чтобы подготовить соответствующий пакет документов. Мы еще, еще раз говорим, мы не знаем где, куда, но я полагаю, что это будет прерогатива органов местного самоуправления, органов исполнительной власти. Мы должны будем подготовить соответствующий пакет документов с тем, чтобы люди потом на базе этого решения смогли, смогли зарегистрировать право собственности уже не на садовый и дачный дом, а на жилой дом. Та у будь-якому разі фахівці радять утримувати документи на нерухомість, у тому числі у вигляді дачі, в порядку, та не затягувати зверненням до профільних структур. Документы должны быть в порядке. То ли это садовый дом, тоже взять провести сверочку, прийти посмотреть, а какие строительные нормы, что я должен сделать для того, чтобы мой садовый дом или дачный дом можно было потом переоборудовать жилой дом. Плюс еще возникают вопросы с электроотоплением сегодня. Электроотопление дает возможность получить по льготному тарифу более 800 киловатт, а то, что сверх 800 кВт, а учитывая, что сегодня такая напряженность и с углем, и с дровами, и с газом присутствует для отопления, то это сегодня дает возможность людям опять тоже расширить диапазон и просто-напросто, ну, будем говорить, даже улучшить материальное положение и самое главное обеспечить себя теплом, особенно у нас вот сейчас уже сине зимний период настал, обеспечить себя теплом и всеми другими моментами, что требует, как говорится, наша жизнь.